Но если мы говорим про песни, то я знаю, что у Майи любимая певица – это певица Алсу. Да, я ее очень люблю. Я считаю, что ее из молодых актрис, она очень талантлива. Еще когда в своем знаменитом клипе она показалась. И она сегодня тоже пришла, чтобы с вами познакомиться. Да певица что? Алсу, встречаем. Спасибо большое. Мне очень приятно. Спасибо, дорогая. Познакомиться, вас видеть. Спасибо. Все любим ваши песни, уважаем вас. Спасибо. Вы любимица всей моей семьи. А главное, что у вас деток много. Ну, пока еще не очень много. Ну, двое хорошо. Двое ну, следите. Вы, видишь, как в Австралии это следят за твоим фан-клубом. Молодчины. Сюда можно сесть, да? Да. Я, наверное, как и все здесь присутствующие, выросла и на ваших фильмах. Мы вас обожаем, любим. Спасибо. И вот пересматриваем по 150 спасибо. Раз. Вот спасибо. Те самые вам. Любимые фильмы. Спасибо большое. Спасибо. И у вас такие же глаза, мне кажется, что... такие давайте же глубокие. Крупным планом. Скажи мне, но ведь... ты живешь в Москве, вот имея популярность, все, ты не задумывалась, что, может быть, поехать жить в Америку и делать карьеру там? Зачем? Ну, я переехала за границу, будучи еще ребенком, когда мне было 10 лет. Ну, так сложилось, по работе родителей. Но везде хорошо, где родные и близкие. Я да, так понимаю, что правильно. Ваши дети да. находятся... Дети, муж, внучки, все. Правнучка надо одна. Быть там, где семья и дети, да, я считаю. Правильно, правильно. А я вам должна сказать, что я обожаю среднюю полосу. И никакие вот эти пальмовые мои джунгли, mm-hmm. я вот, ну, у меня вот сын... То есть меняем Мельбурн двухкомнатную на трешку в Воронеже, правильно? Хорошо. Воронеж? Хоть завтра. Ну и по вашей многочисленной просьбе Алсу сегодня споет для вас ту песню, которая вам нравится больше всего, «Зимний сон». Клип, о котором вы говорили. Спасибо. С большим удовольствием для вас. Спасибо. Спасибо. Свет уже не сводит с ума. Если ты меня не слышишь, значит, наступила зима. Небо загрустив наклонилось, в сумерки укутав тома. Больше ничего не случилось, просто наступила зима. Тот день, когда ты мне приснился, я все придумала сама. На землю тихо опустилась зима, зима. Я для тебя не погасила свет в одиноком огне. Как жаль, что это все Yeah.
Как жаль, что все приснилось мне. Браво! Браво! Спасибо. Браво! Вам браво! Спасибо огромное! Я получила... Спасибо, дорогая! Счастье и огромного талантливой судьбы вам! Спасибо! Всем спасибо! Спасибо огромное! Спасибо вам за этот вечер! Спасибо вам за этот приезд! Спасибо вам за эту встречу! Андрей. И я думаю, что... Пройдет буквально несколько дней, и все это вы будете вспоминать, как этот зимний сон в теплой Австралии. Да. Спасибо, Андрей. Спасибо большое.